Привет, дорогие друзья! Я вас приветствую на канале Грабли Лайф и рада, что вы нашли минуточку, чтобы посмотреть очередное наше видео, которое у нас опять-таки праздничное, потому что у нас сегодня день рождения у папы, ему 43 года, и мы будем отмечать его в теплом, семейном и узком дружественном кругу. И приглашаю вас присоединиться к этому празднику нашему и разделить с нами радость дня рождения, которая будет проходить у костра, который наш дорогой именинник уже готовит. А это наш вчерашний именинник. С днем рождения, любимый! Да, спасибо, родная. Да. Вася, еще раз, что ты говоришь? Она тут любил. Ты желаешь папе, чтобы он вас любил? Да, каждый день. Каждый день. А папа вас любит? Ну да. Да. А ты любишь папу? Ну да, причина. Ну пойдем поцелуем папочку. С днем рождения. Пап, смотри, суки, я тебе взяла подарок. Полицейскую машину огромную. Полицейскую машину огромную. Хочешь, папа, чтобы игрушки были? Нет, полицейская машина огромная, настоящая прям. Не, Вась, полицейскую настоящую не дарят. Да. Я тебе желаю, чтобы ее тут в помине не было. Любимый. Да пусть приезжают, что накормим, напоим, вообще не вопрос. Мы хозяева радушные, рачительные. Если с добром, так с добром и примем. Все ж просто, как у Александра Невского, тезки моего. Так что, у нас же угли, в принципе. Чем мне сейчас дрова сжечь, если мы вечером хотим их пожечь? Саня, Да. надо ко мне в кострище? Ну да. Дрова бы лучше приберечь на вечер, на темное. Да. Поэтому вот запал готов. Ага. Из колючих роз. Все, они сухие. Что-то мне Заодно пахнет. там мешок вообще полный. Я его весь сюда и высыпал. 기다렸어요. 오랜 시간을 밤이 지나고 빛이 쏟아지길 삶이라는 건 답이 없었고 하루하루가 버거웠던 날들 눈물 짓던 시간 속에 그댈 만난 선물이죠. 지금이란 순간에 그대가 있어. Как Сережа пожелал, я присоединяюсь, Санечка. Мы любим тебя, всю вашу семью. Горячо поздравляем, целуем, обнимаем. Спасибо, класс. Спасибо, родные, спасибо огромное. Очень приятно. Спасибо большое вам. Спасибо за теплые слова. Чарку. Выпить запах бокальчик уже за тебя. Хорошо. Сейчас мы пахнем. Хорошо. Хорошо, все. Целую, обнимаю, родные. Давайте, давайте. Спасибо огромное. Мы вот у них останавливались как раз, когда с Москвы-то приехали. Искали здесь недвижимость. Неделю у них жили как раз в Краснодаре, да. А населенный пункт искали когда, да? Ну да, когда думали вообще, что, как, куда, где. В Горячий Ключ ездили с Сережкой. Смотрела там недвижку. Ну, отдохнуть, да, там пансионатов, санаториев дофига, просто со своей территории. А вот жилой фонд там
таких домов даже нет в округе, чтобы показать пример. Так для туризма там, да, нормально походить, там полечиться, источники воды, полазить, там же уже предгорье, там же уже все такое, уже все вообще весь там. А жить молодой семьи, ну, то есть как бы это особо. Ну да, больницы, центры, улицы, там ничего такого, тротуары, там, ну то есть прям. Инфраструктура такой не для жизни, вот, да, такой. Не, Динская по сравнению с городом, Горячий Ключ, это, я не знаю, как это, с чем это сравнить, я не знаю. Не спеша. Так, Ну, а а тут чё? что, нормально? Что, 15 минут и садимся, да? Мяско кушать. А, все хорошо, все хорошо. Ой, держишь. Тебе. Так, мне. Так, дальше. Давай, что-нибудь вкусненькое. Картошка остыла. Картошка остыла, кушай, зайка. Все, ура. Все. Ну, я не знаю, себе маленький кусочек. Я вот Ну, думаю, ты может, какой надо было... тяжёлый, Дима, Да? Может, Ну надо было да, вот возьми этот? Такой, да, вот такой, ага. А этот, наоборот, обратно. Это назад, все. Ох, ложка какая-то скачет, кто-то к нам хочет. Так, ну все, садимся. Ура! Да, есть. А что за длинненький? Так. Любимый мой муж. Сейчас. Я тебя поздравляю с днем рождения. Когда-то давным-давно, почти уже без малого 17 лет назад, засыпая рядом с тобой, я подумала: Господи, хоть бы еще один день рядом с тобой прожить. И так думаю каждую ночь. И каждое утро говорю тебе доброе утро, и слава Богу за то, что Он держит нас вместе, и за то, что еще один день нам выпал. Поэтому я тебе желаю здоровья, крепчайшего на долгие годы. И мне очень хочется еще дальше с тобой быть в здравии, в благополучии, душа в душу. И спасибо тебе за каждый день,
который я с тобой прожила. Я тебя очень люблю. Я тебя Будь люблю. здоров и Спасибо, счастлив. родная. С днем рождения! С днем рождения. Ура! С днем рождения! рождения! С днем С днем рождения! А конкурсы были? Конкурсы. Вчера были конкурсы. А тебе понравились вчера конкурсы? Да. Какой тебе понравился конкурс? Конкурс всего понравился. Какой? Не знаю. Не знаешь. Вышибалы? Да. А сегодня будет песни под гитару, Вась. Класс? Будет конкурс. Конкурсов нет. Конкурсы будут, кто лучше споет под гитару. Конкурсы. Танцует. И станцуют. Конкурсы танцев, Вась, сегодня. Кто не умеет петь, тот танцует. Все идет правильно, то есть и развивается, и В основном, да. в основном да, то есть хочется пожелать, чтобы вот этот момент в жизни, он был максимально долгим, максимально счастливым. То есть здоровье, благополучие, это все понятно, чтобы как бы и ты понимал, и окружающие тебя люди, близкие твои, понимали, что как бы вот это время сейчас, оно самое счастливое, самое благополучное. Хочется пожелать им в этом плане и счастья, ну, развития, счастья. То есть как бы я считаю, что в этом слое все включено. И здоровье, и благополучие, и финансовая какая-то там. Ого! Это Москва тебя поддерживает. Ура! Везение, удачи во всем, чтобы все складывалось только как ты пожелаешь. Я всем всегда говорю, именно только как ты пожелаешь, а уже все остальное пожелание, это уже они должны прилагаться. Только. Спасибо большое. Пусть все будет хорошо. Спасибо, Так, ребятки. и телефон звонит. С днем рождения, папочка, с днем рождения, ура! Эмоциональная составляющая, она базовая в итоге. В каждом процессе. А уже в готовке-то Это самое главное от тебя. Гармония. Ты это же передаешь. жидкость и вибрация. Это же вода и вибрация, понимаешь? Батя, ты звонил, родной? Да, спасибо, родной, спасибо большое. Ничего, просто тебя услышать и твое поздравление, ну, так сказать, очно, звуком услышать тебя в день рождения, не более. Хорошо, передам, конечно. Рад был тебя слышать. Доброго вечера тебе. Обнимаю, крепко люблю. Давай, обнимаю, родной. Доброй ночи. Пока-пока. Что бать говорит? Батя говорит, поздравляю, люблю, обнимаю. Гостям передай привет от марийских пенсионеров. Все. Передаю. Пламенный привет. Принимаем. Я просыпаюсь, в холодном поту я просыпаюсь, в кошмарном бреду, как будто дом наш залило водой, что в живых остались только мы с тобой. И что над нами километры воды, что над нами бьют хвостами киты, кислорода не хватит на двоих. Я лежу в темноте, слушая наше дыхание. Я слушаю наше дыхание. Я раньше не думал, что у нас на двоих с тобой одно лишь дыхание, дыхание. Я пытаюсь разучиться дышать, чтоб тебе хоть на минутку отдать того газа, что не умели ценить, но ты спишь и не знаешь, что над нами километры воды, что над нами бьют хвостами киты, и кислорода не хватит на двоих. Мы лежим в темноте, слушая наше дыхание. Я слушаю наше дыхание. Я раньше не думал, что у нас на двоих с тобой одно лишь дыхание, дыхание. Браво! Класс! Ура! У нас расширился репертуар, Саша! Круто! Ура! Вообще класс, вообще класс.
Протяни мне ветку свою тонкую. Без любви, без ласки пропадаю я. Белая береза, ты любовь моя. Но однажды песню ветер услыхал и со страшной силой на тот клен напал. Браво! Класс. Саша, кто-то же любил эту песню, ты говорил, нет? Кто-то вот просто Саша говорил, что кто-то... А, это другое, да, бабка Катя твоя любила? А, все, все, поняла. Не, просто все. Да, они все такие песни, только немножко не по-другому как-то поются. Это Это вот в Афоне ребята, когда он не знал, куда улетать, помните, вот эта песня звучала тогда. Извозчик, отвези меня, родной, я как ветерок сегодня вольный. Пусть стучат копыта дробью по мостовой, да не хлещи коня, ему же больно. Извозчик, два червонца как с куста, если меня пьяного дождешься. Погоди, извозчик, как я устал, ну когда же ты за мной вернешься? Фаэтон открытый, цокают копыта, закружил мне голову жасмин. И бросает с крыши косточки от вишен очень неприличный гражданин. Извозчик, через дом останови, покемарь на облучке я быстро. Только поднимусь, скажу ей все о любви, чтоб потом не подойти на выстрел. Извозчик, я говорю, что ужасно. Извозчик, отвези меня, родной, я как ветерок сегодня вольный. Пусть стучат копыта дробью по мостовой, да не хлещи коня, ему же больно. Одна из моих вообще любимейших песен. Вообще. Я 100 лет не слышала, 100 лет не слышала. Класс, спасибо. Прям вообще в душу. Прям. Класс. У дождя я спрашивала, где моя любимая? Долго дождик слезы лил за моим окном. Я спросил месяца, где моя любимая? Месяц скрылся в облаке, не ответил мне. Я спросил у облака, где моя любимая? Облака растаяло в небесной синеве. Друг ты мой единственный, где моя любимая? Ты скажи, где скрылась, знаешь, где она? Друг ответил преданный, друг ответил искренний, была тебе любимая, была тебе любимая, была тебе любимая, а стала мне жена. Я спросил, я спросил, Я ни разу не играл. я солдат, я не спал 5 лет. У меня под глазами мешки, я сам не видел, но мне так сказали. Я солдат, и у меня нет башки. Мне отбили ее сапогами. Йо-йо-йо, комбат орет, разорванный рот у комбата. Потому что граната, белая вата, красная вата не лечит солдата.
я солдат, недоношенный ребенок войны. Я солдат, мама, залечи мои раны. Я солдат, забытой Богом страны. Я герой. Какого романа? Ой, Белые. Чего там? А, полные. Полные. Не строят. Ну, частично было. Какой-то момент было прям супер, идеально. То есть, Вот Саша попросил спеть, вот примерно гимн Казахстана, вот честное слово. Гимн. в общем, я так скажу, при регулярных... Гимн Казахстана. Ой. Гимн Казахстана. Ой. А я что-то это тихушничаю, понимаешь? Стаккато, отрывисто, коротко. Так, сейчас мы термин. Аллегретто. Аллегретто более скоро, аллегро скоро. А это какой ритм вот у них? А? Нет, я сейчас знаю. спрошу Димы. Не знаю, не знаю, честно. Потом там это вот так. А медленный какой-нибудь? Медленный, так. давай, Дима. Так, Звони твоего захочешь, учителя. потом баре. У Ларисы Михайловны. А пьяно есть? Пьяно это тихо. Тихо? Пианиссимо это очень тихо. Да? Сейчас. Форте это громко, а фортиссимо это очень громко. Прикольно. Вот так вот. А вот как медленный, интересно? А, да. Прежде горят, я с тобой опять Да? сегодня. А сколько их всего? 50. 50 где-то? Да, Видов 50. звучания, да? Да, там медленно, скоро, то есть Ну, я поняла, с громко, особенной фонетикой и звучанием. То есть вот так вот. Класс. То есть там как-то вот так вот, в общем, все. Ну что, готовы? Слушай, мы репетировали 3 месяца, да, поэтому как бы, ну серьезно. А вы Это сейчас песня. готовы? Все серьезно. Мы репетировали 3 минуты. 3 минуты, да. Поэтому, Готовы, да. поэтому мы готовы. Мы готовы, да. Максим? Я ни то не помню. Но кроме текста. Текст. Я последний. Тебе текст дать? Тебе текст дать? Да у меня есть. А куплет он всегда разный. Я вижу. Давайте. Я вижу. Ты что? Так, теперь мне надо съехать. Максим, ты играй, с какого въезжаешь. Полем, белым полем дым. Волос был чернее смоли, стал седым. Полем, белым полем дым. Волос был чернее смоли, стал седым. Саша, это про тебя сегодня песня. Супер. Уже посидел же. 43. Да ладно ты! Какой ж посидел? Это же это, день Я рождения. 43 себя чувствую... Как ты себя чувствуешь? Как в 33. Да? Я вот после 40... Возраст перестал. Я вот после 40 перестал сколько Марионик считать у меня? вообще. 43. Сегодня мы с тобой во сколько там? Ты говоришь, сколько тебе лет? Нет, я тебя поздравила с 43-летием, а ты говоришь, да, Да, ой, мне я уже говорю, столько. А, да? Я думаю, да, серьезно? Я думаю, что, 43 уже? Ого, ничего себе. Вот это вот интересный феномен, то что Ну а как ты Я- себя чувствуешь? Сколько тебе лет на самом деле? Ну вот. по я ощущ- себя ощущаю лет на 30, ну где-то, 35 максимум, вот где-то вот, 33, может Мне быть, кажется, так тебе вот. 27. Вот 27, буквально тут да? подсказывают. Мне кажется, и то с натяжечкой. Недавно исполнилось. 25, да? Да, 25, да. 27 только исполнилось, ну типа, да, 25 27 тебе. через 2 года. Короче, лет 20 прям надо смело. Да. Да.
по характеру, по настроению, по эмоциям, да. Так что поздравляйте с 25-летием. То есть я после 33 пошел назад. Да. Вот это. И физически вперед, а эмоционально назад, да? Вот это вот. Да, может, ты не доходил даже до 33. Может, я не доходил даже, да? Странно, интересно. А сколько Ну, сегодня всё, с днем рождения. Спасибо, дорогая. Спасибо, Папе? дорогая. Да, сколько сегодня 25 будем считать. папе? Сколько папе сил? Серьезно вспоминать. На 19 лет больше тебе. Вот тебе сколько? 6? Да. Я вижу, я снова вижу тебя такой, в дерзкой мини-юбке, что мой покой, мой сон превратили, шутя, в тебя.